Неважно, холодно там или жарко. Кто куда, мы на рыбалку. Беру катуху, приманки и палку. Кто куда, мы на рыбалку. Неважно, холодно там или жарко. Кто куда, а мы на рыбалку. Необходимо, как автомобилю, заправка. Кто куда, а мы на рыбалку. Не скажу, что я заядлый рыбак. Живу так, как будто в свое время Бигги, Тупак и Вутанг. И жизнь моя пускай гастролями насыщена, но если на рыбалку я настроен, то ты не отыщешь нас. Легко укатим дружной толпой на пикапе. А кому вникать не кайфте и не вникайте. Топили б 200, но тут на прицепе катер. Так что будем на месте, скорее всего на закате. За эту песню можешь съесть нас с потрохами, но мы вместе так или иначе будем в Астрахани. Оттуда по ухабам еще километров 100. Вечером уха будет палатки, гитара.